Всем привет! Сегодня мы будем делать э, вот такую закладку. У них уже две. Так на покажу. Вот они такие. Тут как это вот получается, типа. Как вам объяснить? Крем. А вот это такая вот закладка. То есть мы берем, там, не знаю, на этом покажу. Вот так вот зацепляем. По-моему, прикольно. Вот. Это как-то так будет вот выглядеть. Для этого нам нужно. Так, Во. Все. Для того, чтобы сделать вот такую вот ну, штучку, одну штучку. Ну, закладку нам понадобится. Простой карандаш. Обычный. Обычный простой И чтобы рисовать наши каракули на всякий случай ластик чтобы стирать наши каракули линейка чтобы чертить наши каракули уже все в пыли. вот такая у меня металлическая ножница чтобы вырезать наши каракули сейчас съем и два цвета картона. У меня это будет желтый и зеленый. Очень веселенькие цвета, они мне очень нравятся. Зеленый я буду использовать для нашей основы. Вот на этой это у нас желтый. А здесь у меня такой тоже зеленый. Ближе к изумрудному. Наверное, на камере это не совсем будет видно. Не знаю. Вот такой. То есть они отличаются. А вот эту штучку, ну то есть... Этот эм, крем я буду делать желтым. То есть у нас получается цвет сзади, а на сером мы будем рисовать. Так, ладно. Берем зеленый. Нет, зеленый у вас какой-нибудь другой. Вам может захочется другой. Я сейчас прям прям при вас буду чертить хотя я сейчас эм, поставлю на паузу начерчу да, правильно сказала и потом покажу вам вот смотрите у меня здесь такой треугольник вам на первый взгляд кажется что это треугольник на самом деле это как вот здесь вот этот тупой угол немножко, вот этот вот квадратик со всех сторон 6 сантиметров вот эти треугольнички 7 сантиметров Надо соединить их так, чтобы получился тупой угол. Вот. И вырезаем мы вот по этой линии. Сюда мы по... вот эту часть мы пока не трогаем. То есть вот эти линии мы их пока не трогаем. Я сейчас вырежу. И опять вам покажу. Вот теперь более точно видно, что это не прямой. Не, не прямая линия. Надеюсь, вам видно. Ну, я-то вижу, что это не прямая линия. Еще раз повторяю, этот квадратик 6 сантиметров, эти треугольники 7. Надо их соединить так, чтобы было неровно. А то помогло. Теперь мы берем ножницы, делаем их таким вот образом. То есть до конца. Я, наверное, другие сейчас возьму, потому что эти они не так до конца раскрываются, как другие такие ножницы. Они у меня до конца вот прям вот так раскрываются. А теперь по этим линиям, которые уже захватить не могу. Вот что значит ногти грызть. Девочки, никогда не грызите ногти. Так, и теперь вот по этим линиям нам нужно провести ножницами. Господи. сейчас попробуем сложить вот прямо по линии вставляем вот так и можно конечно разогнуть кому неудобно как мне например и вторую частичку и не вижу ли В общем, ладно, вот у нас получается вот, вот такая конструкция можно, конечно, и так но удобно почему-то так. Вот теперь смотрите, что мы делаем. Можно это делать и простым карандашом, но у меня есть тонкий маркер. Ой. Вот. и теперь вот, как бы вот вот здесь вот так как тут в упор получится то есть мы эту линию сейчас проводим как по линейке Ну, не, не, не пишет просто. а что у нас получается а точнее у меня <с paranoid laugh> вот теперь мы вот этот вот, вот эту неровную линию мы намазываем клеем ну да нам еще клей понадобится я просто... простите мне надо было отлучиться, но вы этого не заметили. Ну, некоторые мы заметили, некоторые нет. Ну, не знаю. В общем, теперь мы эту линию... На... Чтобы она приклеилась на такой-то клей. То есть, кле... вообще некоторые... Ну, вот эту самую первую я приклеивала, приклеивала на ПВА. А вот эту, так как тут, ну, глянцевая светится, то я приклеивала вообще на момент я не шучу, честное слово. Сначала я брала вот этот клей, потом ПВА, все равно они приклеиваются. Взял, психанула, короче, взяла этот. Ну ничего. Надеюсь, с этим картоном так не будет. Потому что он обычный. Пожалуйста, приклейся. Сейчас я поставлю на паузу, чтобы он приклеился. Вот, ну вроде как у меня приклеилось. все нормально, только вот здесь вот самое проблемное место, Оно никогда не приклеивается. Нет, так, как, так что не маетесь, наплюньте еще. Все равно отрезать придется. Ладно. Смотрите, теперь нам нужно провести линию от этого угла к этому ровная. Ну сейчас я поставлю паузу и снова покажу, ну как обычно. Ну вот что у меня получилось. Я отложу все лишнее. Вот такой, такой, крестик. И теперь по этой линии нужны ножницы у меня, раз они у меня что-то Ай. Вот по этой линии, которую мы совсем-совсем недавно сделали. Ну вот сюда вот, как бы, вот в этот кармашек вставляем ножницы и вот здесь вот так вот отрезаем. То есть вот по этой линии. Не забывайте, подождите. Вот я уже отрезала. Вот что у меня получилось. Вот что я отрезала. То есть оно было вот так. Я его отрезала, получилось такой кармашек. Семечки набирать. Ну, в общем, вот такая штучка. Я ее пока откладываю. Я беру желтенький картон. Чтобы его экономить, я делаю это все на уголке. Беру и отложу обведу, нарисую, покажу. В общем, вот. Ну, так как вы это делаете, наверное, первый раз, так что я вам вот так вот сейчас буду показывать. можете срисовать. Поставить на паузу, срисовать. Um, вот, такой, вот такой милый получилось э, такой милый крем. Он смотрит вверх. Не знаю, зачем, и почему-то мне захотелось сделать такой же цвет, как и на этой, потому что он светлый и в то же время яркий, и красивый, и в общем вот. А вот это как бы посыпка такая получается очень даже милая. Сейчас я это вырежу и покажу вам. Вот, что у меня получилось. Здесь я просто в камеру смотрю, не знаю, где примерно это лежит. И мы теперь вот сюда вот это так приклеиваем, то есть у нас было так. Сейчас мы делаем вот так. Вот. Вот это приклеиваем. Сейчас я это приклею и лучше сразу буду клеить на вот это. На момент. Ладно, поехали. А, еще забыла. Эм, я, например, мажу клеем только вот низ. Вы, конечно, можете вот это все вообще покрыть и приклеить. Ну не знаю, я всегда так делаю. Вот даже на этих могу показать. Фу, клеем запанило. Ладно, я сейчас буду клеить и покажу. Вот я приклеила. Фу, уже клеем перестала вонять. Только что приклеила, поэтому показывать буду. То есть у меня все цветое получается здесь и а здесь серое. Я на сером здесь все рисовала. Рисуется так же, как и на белом, так что не волнуйтесь, все нормально. И вот здесь можно сделать всякие рисунки, как, например, у меня вот тут. Здесь я обводила обычным фломастером черным, здесь я обводила уже... Эй, ты где? Вот. И, то есть он тонкий и получается более аккуратно, более красиво и побольше. Теперь я тоже здесь буду придумывать рисунок. Здесь у меня получится. Буду делать это при вас. Ладно, поехали. Конечно, не ровно. Я ж не по линейке делаю. Не не по, не по, не по, не по делаю. Что-то красное, не оранжевое. Ну ладно. Я уже обезумела, блин. Эти. Ну что, сейчас закрасил? Будет ну, нормально, но у меня уже почти не пишут. Что ж такое? Что за Что подставы? Что мне придумают вечный фломастер? Хотя бы один ладно смотрите красиво который уже не пишет ну ничего ну как не пишет пишет будет новый покупать лучше двадцать штуки когда камуляк делать так если очень быстро заканчивается потому что не двойнее Вот обычные полоски, даже уже красивые. Здесь, там у меня мудрёные. Это очень даже просто получится. Сейчас еще обведу. Сейчас как раз покажу, как я обвожу, где обвожу, как обвожу я обложу где я еще обложу здесь так получается эффект красивый кто мне нравится ну как эффект у меня эффект просто красивый Красивший. извините что я таким своим этим говорю языком, который понимают мои друзья только. Но вы уже тоже должны его понимать. Потому что все-таки я уже это же не первое мое видео. Ну, как бы я полурусская, полукрынка, и не надо мне в комментариях писать, что я фашистка. Нет, я а живу вообще в мире маленьком городе. А раньше жила, конечно, в городе побольше, в городе Перми, кто с сме... пермики, которые смотрят меня здорово. Классный город вообще. Это мой родной город, но потом я приехала короче, в Песку, И даже не буду никогда говорить, почему. Давай. Вот что у меня в по итоге получилось, по-моему, очень мило Это делать, конечно, легко. Но надо еще красиво это делать, все аккуратно, не торопиться. И у вас тогда получится хороший результат. Я надеюсь, вам это видео понравилось. Ставьте лайки, лайки. Подписывайтесь на мой канал. Пишите в комментариях, чтобы вы хотели еще увидеть на моем канале. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Пока. nhắm nhắm nhắm